Всем привет! Сегодня будем менять втулки стабилизатора переднего BMW X5 E53 кузов 3.0 дизель. Втулочки я взял по Феби Бельштайн. Вот номерочек 27160. Первым делом снимаем нижнюю часть кольчуги пластиковой. Снизу у нас клипсы. Одна, вторая и третья. И откручиваем саморезы. И снимаем пластик. И снимаем верхнюю часть кольчуги пластиковой, откручиваем саморезы. И снимаем верхнюю часть кольчуги. Вот наша втулка стабилизатора. Такая вот у нее выработка. Сверху удерживаем гайку ключом на 16. И откручиваем вторую втулку стабилизатора. И снимаем втулку стабилизатора. Очищаем стабилизатор от ржавчины при помощи металлической щетки. Вот так съела ржавчина стабилизатор. Сейчас замеряем. Двадцать 29. Двадцать 28. Съела миллиметр. Это наша старая втулка.
Вот видно ее выработку. Сейчас замеряем. Тридцать один. Так, это наша новая втулка по Феби Бильштайн. 28. Устанавливаем новые втулки. Снимаем вторую втулку. Старая втулка и новая втулка. Устанавливаем новую втулку. Перед тем, как зажимать втулки стабилизатора, необходимо проверить зазоры между стабилизатором и подрамником и выровнять стабилизатор, установить его равномерно, сделать одинаковые зазоры между стабилизатором и подрамником. Колеса при этом должны стоять прямо. Так, зажимаем втулку стабилизатора, сверху держим накидным ключом на 16 и головкой на 16 зажимаем болт. Так, устанавливаем верхнюю часть защиты пластиковой кольчуги. И устанавливаем нижнюю часть пластиковой кольчуги.
Готово, кольчуга на месте. Также собираем правую сторону. На этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наш канал.